Телефон. Жесткий телефон, ничего себе. Ты видал? Галимая Ленова, блин. Вот с этой стороны. Не пробивается, тогда придется его просто резать. А чё он не пробивает? Ну, потому что классный телефон. Руки. Четко? Четко. Пылку проверяет? Да. Ну давай еще разок. Вдоль. Бля, он что, железный внутри? Я не знаю. А, он железный, нихуя себе, смотри, все железо. Нет, так складывай. Четко, слышишь, нормальная тема. Прикольно. Блядь, он полностью железный, смотри. Я не знаю. Походу несколько слоев. Нет. Ничего себе. Да, прикольно. Реклама Ленова. Да, фиг попилишь, короче. Телефон говно, но. Ну, каркас охуенный, да?